шаббат тебе, фарту масти. Шаббат это что, про ведьму? Ты меня не Здорово, заблуживай, шмапсик. ёбаный. Иди в Что парашу думаешь туалетку. о самоубийстве Здорово, Честера Андрей. Бенедикта, Думаешь вокалиста о Линкин самоубийстве Парка? Честера Как относишься к их Бенедикта? музыке? Вокалиста Линкин Парка. Как относишься к их музыке? Музыка у него охуительная, ну как самоубийство? Ну, блядь, для чего? Я же рассказывал пару стримов. Я видел мужика бы, прикиньте, тоже что-то же его подвело, он на Лосы жгуте клип. повесил. Пусть пользу приносит. О, бывало. А ну присядь, дружай. Бери микроволновку, одевай каску и садись. Шлем или каску? Да не, ну с микроволновкой. Да ну я терю микроволновкой. Ну надо, блядь. Бля, на шею, По фэншую надо, блядь. Принеси туалетку, блядь. Вот есть не туалет, вау. Всё, вон туалетка, чепуха. Вот, туалет, едет. Вы, Боже, я знаю. ну, Я что выйду. тебе не нравится, нам? Все нормально. Садись, будешь наказан. За плохое поведение мы. Садись. Ну ничего. Бери микроволновку. Привет. Аккуратней там, блядь, это. Хуйня, подставка, блядь. Ты нахуй все, А если я упаду с ним? не упадешь. Я поддержу тебя. Микроволновку? Аккуратней, блядь. Это тогда было на больше даже. Так а что она не работает? В розетку. Да ну не... Да не бзди. не въебет только. Да не въебет нам. Я говорю, держи, блядь, давай удлинить. Бля, ну нахуя? Да тихо нахуй. Ну если въебет на В то. смысле въебет? Ну если да, ну пробивает, Да бля. не Кажется, пробьет. я понял, кто такой Клим, а именно оборот. Кажется, Или что молоко понял, на кто русском такой связь с Клим, именно коровой, наоборот, которая Мил. дала ему это Или имя. молоко, на Это русском теленок, связь с которым коровой, Мог дал в которая дала рот ему мутант. это имя. Это теленок. Короче, какая-то шизофрения пошла. Что-то несут бред какой-то. Какой теленок, сука. Дебилы, что вы плетете, блядь? Валет крести, если выиграю спарринг, как раз 10 Т. Хорошо, валет крести. Пятихатку кинули. О, сейчас, секунду. Сейчас я подключу Андрюхе переноску. На. Давай. Надо проверить, работает она вообще или нет. Да не бзди, не дергай копытами. Так, О, и видишь, ну, тихо. какую, Так, какую он говорит карту? Костя, выведи карту, пожалуйста, дружай. так. Жарко, жарко. Да не бзди на. Это ж волны, они не греют, блядь. Вообще, что ты, блядь, Так, кто бздит, тот подожди. гибнет, дружай. Размораживание. Будем размораживать зону. Костя, выведи, какую карту надо сделать? 10 крести, я помню, по-моему. Уровень. Подожди, размораживание. Ну. Сейчас, чуть. А как тут время? А ну, сними. Аккуратненько. Оп. Давай, что там? Ага, валет крести, сейчас. Опа, не судьба. Фарту Ты масти, овощи ауе. Что? Ты овощ или рыба? Овощ. Овощ. А, видишь? Так, Красава. что, ну. Да тихо, не дергай копытами. Блять, а шо? О, Ну, так оно Что ты, работает. патушман Работает. лисий, зачем мои трусы украл? Не Что ты, укат будешь после патушмен стрима. лысый, зачем мои Зажигалку трусы отдай, украл? режиссерчик. нормально. Мико Муравей он написал. Мико, да. На. Пошел нахуй. Микроволновка должна вот так быть, нахуй. А, это мы ее будем на стриме включать, что-то подогревать? Ну да. Мне нужно ложить сюда. Понятно. Правильно? Ну неудобно. Ну как неудобно? Бля, ну так. Сало, давай уже Давай, переходящий выходи, вытаскивай. выходи, 2 дня вытащить не 2 могу. дня вытащит, не Я могу. А ну давай, блядь, Давай, посмотрим, давай, есть давай. оно нахуй, есть. Шо? Вот она, смотри, это десятка крест. Выпало? Не, Не? не, искал я ему, он Всё, говорит, 2 дня не замри. могу вытянуть. Фу, блядь. Шо, в нос? Нормально. Да ну нахуй. Ну, Да не... нормально, все нормально. А? Да не, какой в лобеш. Да не тронет током клип. Все будет нормально. Сбивай, братан. О, а чё у тебя зеленка на лбу? Опа. А, это, наверное, ты, дура, в зеленой этой была. Посмотри на себя. Не судьба. Я зеленка. Бродяжка, да Ладно, не снимай. тронет током клип. Главное, что Все работает. будет нормально. Ложи. Ну бздит он, блядь, это, слушайте, ну бздит он этого, блядь, тока, вот как и я, вот, ну боюсь я Пиздец, его, вы все ебаный. в хламину. Так и Неужели он голландка так убила со А вы вчера что, или не сегодня боитесь тоже этих говорили? такие, блядь, умные, блядь. А вы что, не боитесь тока, блядь? Голландка так убила, все вчера или сегодня тоже навалили. Не, я ему давал Тебе курить. зеленкой лоб намазали. Да ничего страшного. Да я- А что, у тебя вчера зеленкой лоб намазал? Не. А что шлем в зеленке весь?
То в той зеленой Муся, краске. передай привет. Ну, чувствую так как поляку оно стал, и скажи, шлем? чтобы Не, ну он Валер раньше- перестал гатиться по И шаг тузику. матрос. Мося, как передай вчера не привет был Чуку и зеленый. Поляку. И Валет скажи, Крести. чтобы поляк перестал гатиться по тузу. Разыгрывал ты, Валет? Да, разыграл, Андрюх. И Немає. Тут черви выпал. Да. Да, конечно, я все выплатил как положено бы. Это. Боитесь, а вы не боитесь то, хотя я посмотрел бы себя как ну шварк. А скажи, ты вот привет передавал кому? Поляку Житомирскому или не? Может я что-то путаю, блядь. Знаю одну годилу. Ты шо, мусор разовый, блядь. Фу, блядь. Усадила меня сучка в бур в райках. Ага. Понял? И говорит, мопс, не переживай, сейчас я тебе открываю зеленую дорогу, будем бабки отрабатывать. Я говорю, ах ты ж барыга ебучий. И 3 месяца коридор так у вас работал, пиздец. С утра раз, принимаю лавешки, в 5 часов вечера у меня уже все дела. Да ты что? Все закладки. Да, делал он пиздец, но он бабки рубил, сука, страшно. Потом Привет сдал. вам с Владивостока. Андрюха, как относишься к армянам? Передаю привет Еремину. Пусть не гатится по тузику. Ко всем национальностям относимся одинаково. Передаю это, Приморский передает привет Еремину, Еремину. пусть не гатится по тузику, Да, парту масти фармасия, ауе. и everybody А now. нам разницы немає, кто, что, главное, чтобы был человек. Конечно. И все. И всем. Для людей навсегда. Главное, чтобы был человеком. А кем он станет, это уже Карта ляжет. как карта ляжет. Как выпала карта, как судьба расставила фишки. Держит А этот твоя. фартовый, сука, я его знаю, он еще и малолетка, уже сидел, нормально, сука, выигрывал. Кто? Клим? Кого он выиграл? Во всяках сидел. Да ладно. Отвечаю, я в Буче сидел, он молодой был, я не видел, чтобы он платил. Но я потом в Буры поехал, понял? Но все равно, блядь, нормально наигрывала голова. В карты я ему прет, нахуй, блин. Пизда открывал, я тоже с ним вообще как сидел, нахуй. Что ты, дура, я делаешь? кучу Пепел хаваешь? Да, и жога ебал. Ах ты чепуха, блядь. И что, попускает, типа? Ну, когда да. Смотри, как его на соцк нажаривало, нахуй. Когда пару сигарет ебанешь, да? Здорово всем. Клим, жалко тебя. Жертву троещины сирота даст тебе бабок. А ты на ширку все спустишь и сдохнешь, моргни, если согласен. Сирота тоже моргни. Черн Б+. Мия, Что не ты чуди. плетешь, блядь, ты, какую он ширку? Сейчас он кинет Ты вообще что, колодец. Потеешь или что? Конечно. Нам пришел, ширку кинул. Не выбьем нас. Мопс чич. Конечно. Поверьте Клим мне. Я же не шакал. хочу на получать. Одновременно и О, чаечку, погромче от Клим души. шакала одновременно и погромче от души. А ну давай, шакала. Давай. Я говорю, раз, два, три, поехали. Раз, два, три. Сука, шакал сильный. Ох и мразь, блядь. Не, шакал ему зашел пиздили. Сейчас я- Тебе писали ВКонтакте за шакал? Не, Ну, я не блядь, ты смотрел. просто не читаешь такие. А я читал. Блядь, да хуя кому понравилось. Охуеть. Когда щас оно- Только говорят, это лето, я сейчас пишут, тренируюсь на себе там. что Ноутбук вышел, Кривой ноутбук рот вышел, вот, будешь мне понравился. бабки Да. делать и нагибайся, сделай твоему папа хорошо, хорошо, бля, будешь Сядь, человеком твой наконец рот на мой. будешь бабки Мика делать, базарит. Нагибайся, сделаем твоему попа хорошо, бля, будешь человеком наконец на Ты что мой. ты такое говоришь? Ты что, ты? Муравей, Мико, не говори больше такого. Потому что будешь сосать без перестанку. Везде. Ты целуй меня везде, 18 дней уже. Понял, Микуш? Микуша. Не закусывайся. Посмотри на Макуша. эту кувалдочку у Клима. Это что голова Соски твоя, опухали. ебаная. Вот. Тебе понравится, бля. Микуша, да. Завтра мультик должен выйти про Микушу. Да, да. Микуша, Полнометражный. нихуя, он нихуя каким популярным стал, ебаный. Так он уже, я последние 2 серии не смотрел. Он тупо бухая в хлам корову сидит и что-то пиздит уже. Уже что, и через каждое слово повторять. Непосредственно. Непосредственно говорю, что непосредственно. Передаю привет всем, кто непосредственно меня 3 года непосредственно я по улицам непосредственно бродил. И меня непосредственно приютили там непосредственно.
Вика непосредственно, Жорик непосредственно, участковый на пару суток приютил, еще непосредственно там приемники, собачник приютил, непосредственно, блядь, в будку Бобик приютил, непосредственно всем Мопс, привет. передай привет Нурику и Диме, скажи, Передаю пускай привет они катятся по Нурику и тузику. Диме. И просят, Да, и да. свинка ПП просит сказать, пускай они не гатятся по Да тузику. у меня пизда турбине. Фарту масти АУЕ. Свинка ПП. Пизда турбина. Ай, блядь, Трактор. ёбаный. Ну, а реставрация, она подлежит вообще? Жарко, сними, братан. Я ж тебе Слышь, говорю, это самое, ну, а быстро ее реставрируют? Я знаю, отвозят и Два сразу раза Валерка реставрируют. Ну, я Ставь когда-то этаж. реставрировал. Да, Андрюх, московский. только О, ты тяни. а 2 то раза